Если у вас затруднение носового дыхания, близкие жалуются, что вы храпите, то у вас, скорее всего, патология полости носа, носоглотки, либо ротоглотки. Это искривление носовой перегородки, полипы полости носа, патология носовых раковин, а также различные формы хронического ринита. Данные патологии не являются жизненно угрожающими, но значительно снижают качество жизни. Пациенты с отсутствующим носовым дыханием испытывают кислородное голодание, у них снижается работоспособность, некоторые пациенты очень сонливые. Если вы заметили эти симптомы у себя или своих близких, ежегодно проходите осмотр лор-врача.